Усім глядачам щирі вітання. Сьогодні, як ніколи, ми живемо в надзвичайно мінливому та стресовому світі. Але попри все, потрібно пам'ятати також і про одвічні духовні цінності сьогодні. Саме про них ми хочемо поспілкуватися із пастором церкви Благодать Християн Віри Євангельської Максимом Ларцином. Вітаємо вас! Отже, почнемо з одноіменної назви вашої церкви Благодать. Яку суть відбрав себе цей термін, де заховане його значення? Чи можна його почерпнути із Біблії, і яке значення воно має для людей? Ну, я думаю, что самое полное значение этого слова можно найти только в Библии, которая и дает на самом деле правильное толкование этого слова или этого термина «благодать». Поэтому я бы хотел сегодня несколько мест Писаний буквально посмотреть, которые очень четко и ну, ярко дают нам значение или понимание, что такое слово «благодать». Апостол Павел говорит, «Ибо вы знаете благодать Господа нашего Иисуса Христа, что Он, будучи богат, Обнищал ради вас, дабы вы обогатились его нищетой. Апостол Павел, здесь, в данном случае, в этом месте писания говорит: Ибо вы знаете благодать Господа нашего Иисуса Христа. И э, очевидно, что Он дает толкование этого понимания, понятия, этого Слова, благодать. Э, и он говорит, что это завершенная работа Иисуса Христа. Он говорит: Вы знаете благодать, что Он, Иисус, будучи богат, обнищал ради нас. Дабы мы обогатились его нищетой. И, конечно, ну, мы, я не думаю, что надо углубляться в вопрос, что это было за богатство, духовное, душевное, там, материальное это не важно сейчас, а важно то, что Иисус, Библия говорит, будучи богат, обнищал ради нас. Uh -huh. дабы мы обогатились его нищетой. И это обнищание произошло, как я в это верю, на Голговском кресте. Поэтому благодать – это то, что произошло на кресте. А на кресте э, произошло э, искупление, э, наше искупление, искупление всего человечества, оправдание. Иисус забрал наши грехи, Иисус забрал проклятие, закона uh -huh. на себя, Иисус забрал э, болезни. И поэтому э, благодать – это его завершенная работа. Это его завершенная работа. Есть еще одно местописание, которое бы я хотел в этом контексте прочитать. Это послание к римлянам 11.6. Вот здесь что написано. «Но если по благодати, то не по делам. Иначе благодать не была бы уже благодатью. А если по делам, то это уже не благодать. Иначе дело не есть уже дело». Очень яркое местописание, которое говорит о том, что благодать ⁇ это не наши дела. То есть если по делам, то это уже не есть благодать что же есть благодать если это не наши дела то только что мы с вами читали что благодать это его дела это то что сделал иисус для нас угу. поэтому самое такое на мой взгляд правильное понимание слова благодать это завершенная работа иисуса христа на голгофском кресте то и самое слово благо дать благо давать да, уже да, да який натяг на да. то что это что-то хорошее к да. пришло не вид люди нас горе от да. господа як и благодать и как жить в этой благодати? Как принять благодать? Опять же, Библия говорит нам о том, что благодать мы принимаем верой. И Ефесянам 2 глава написана, это очень известный, 8-9 стихи, говорит о том, что благодатью мы спасены через веру. Mm -hmm. и не от нас, опять же, Божий дар не отдел, чтобы никто не хвалился. Поэтому благодать, она, как мы уже сказали, вила нам. Завершенную работу Христа. Но чтобы эту завершенную работу Христа принять, или как вы спрашиваете, как ее принять, как получить, Библия говорит через веру. Mm -hmm. Благодатью мы спасены через веру. И это тоже очень важный факт. Потому что когда мы пытаемся получить благодать каким-то другим путем, не через веру, но через, опять же, наши дела, мы не можем ее получить. Хотя, может быть, мы и желаем ее получить, но мы не можем ее получить, потому что есть один путь и это путь через веру, в то, что для нас сделал. Ісус Христос. Якщо людина вірує, як ви сказали, да. приймає цю благодать, mm -hmm. як вона повинна себе поводити далі по відношенню до Бога? Тобто, що значить жити згідно прийнятої благодаті? Хороший вопрос. Я думаю, що прежде всього, чоловік, який приймає Божу благодать, він приймає способність Бога. способность Бога, потому что это не наша способность, это э, способность Бога. Mm -hmm. Например, если мы говорим о спасении, как только что мы с вами цитировали это место, Ефесяна 2 главы, что благодатью мы спасены через веру, мы понимаем, что спастись человек не может сам. То есть мои способности меня не могут спасти. какой бы я ну, хороший человек не был, какие бы хорошие у меня ну, качества не были, способности, я не могу сам спастись, поэтому спасение во всей своей полноте является сверхъестественным сверхъестественным. То есть естественным путем спасти человек не может. Он может спасти сверхъестественно. Поэтому благодать ⁇ это не моя способность, но способность Бога, которая меня спасла. Угу. Поэтому, когда мы говорим о том, как человек ходит в этой благодати и к чему она ведет, то благодать дает нам способность жить. Божьими стандартами будем так говорить, потому что сам по себе человек не может жить Божьими стандартами. Это настолько высокая планка, что угу. человек не в состоянии этого сделать. Вот почему нам нужен спаситель. Вот почему нам нужен Христос. Иначе, ну иначе тогда вопрос: если я могу сам всего достичь, если я могу сам жить вот этими стандартами святости, чистоты, то тогда зачем Христос умирал на кресте? Поэтому для того, чтобы жить благочестивой жизнью, недостаточно просто услышать учение, да, ну или услышать какие-то ну, стандарты, правила. Нам нужно принять эту благодать. Поэтому благодать и ведет нас к этой святой жизни. Майте на увазе, что эталон святого життя записан в Евангелии, и благодать помогает человеку правильно понять Евангелие, дает силы, чтобы потом продукуватость такую правильную поведенку с точки зрения Бога. Ну, по сути своей, я бы сказал так, что благодать ⁇ э, э, ну, это, как мы уже сказать, способность Бога, которая нам дана жить этой святой, благочестивой жизнью. Но очень важно, я хочу подчеркнуть этот момент, написано, что это не от нас, Божий дар не отдел, чтобы никто не хвалился. И я считаю, что когда человек живет в благодати Божией или живет по благодати Божией, то даже его, его правильная жизнь, которая конечно, мотивируется этой благодатью, его правильная жизнь, она не будет приписываема самому человеку, mm -hmm. то есть его способностям, возможностям. Почему? Потому что иначе это превращается в повод для гордости, такой, ну, как бы, когда ты хвалишь сам себя, потому что вот я достиг, я, смог, я могу жить, вот я тут не согрешил, я тут не согрешил, я тут сделал правильно, я тут поступил правильно, я там поступил правильно, и у человека может возникать такой, ну, повод гордиться, ну, вообще я лучше, чем другие. Mm -hmm. Mm -hmm. Но благодать, она уравнивает нас всех в каком плане? В том плане, что мы не можем взять эту славу себе, а мы понимаем, что все, вся слава за то, что происходит с нами, принадлежит только одному, Иисусу Христу. Вот поэтому настолько, настолько это важно, что вот, ну, благодать Божия, принятая нами, которая дает нам вот эту способность жить благочестивой и святой жизнью, это не просто моя, моя способность или мое усилие, да, но это Божья сила, которая двигает мной, и вся слава за это принадлежит только Господу. Это такой и хороший это результат спивпрации людины и Бога. Да. Когда человек да. принимает Божий да. дар, э, учится от да. Бога, и потом э, каже, что все это мне допоміг Бог, потому да. что собственных сил, наверное, mm -hmm. действительно недостаточно для да. этого. Я думаю, что очень важно, это осознание, внутреннее осознание человека. Я думаю, что не все к этому приходят сразу, одномоментно, но на протяжении какого-то времени люди приходят к такому пониманию, э, ну, по крайней мере, я пришел к такому пониманию, что я сам не могу. А когда ты приходишь к такому пониманию, что ты сам не можешь, то, как и написано в Библии, что Божья сила проявляется в наших немощах. То есть uh -huh. именно тогда, когда я чувствую себя слабым, в каком-то вопросе, неважно в каком, и я не могу достичь Какого-то, ну, какого-то плода, какого-то, ну, какого, ну что-то хорошего сделать, или жить благочестивой жизнью. Я понимаю, что сам не могу, но в этот момент Господь дает вот эту благодать. Іменно в той момент, коли я осознаю, що я не можу і я нуждаюсь в ньому. І я вірю, що це єшпраця. <рес> <да, абсолютно верно. рес> Ви так гарно кажете. І дійсно, так хочеться жити от по благодаті, mm -hmm. мати такі гарні результати цього благочестивого життя. Але, на жаль, трапляються і перепони. Тому моє запитання, що заважає людині жити по Божій благодаті? <рес> Но я думаю, что один вопрос вытекает из другого, и также один ответ вытекает из другого. Очень важный вопрос. Почему? Потому что каким образом мы живем и что является препятствиями для такой жизни в благодати Божьей? А вы знаете, что очень важный вопрос, потому что у большинства христиан ответ такой это грех грех мешает жить по благодати или или как бы грех он как будто бы ворует благодать uh -huh. но знаете что вот, очень интересно что Библия говорит что там где э, ну это надо услышать сейчас то там где умножается грех там приизобилует божья благодать почему так написано что там где умножается грех там приизобилует божья благодать потому что я верю что божья благодать это единственный ответ м, против греха или можно сказать противоядие против греха если человеку нужно освобождение от греха ему нужна благодать, потому что он не может сам, поэтому благодать не уменьшается из-за того, что человек находится в грехе. Благодать есть для него, чтобы выйти из этого греха, mm -hmm. чтобы освободиться из этого греха. Вопрос, что же препятствует этой благодати в нашей жизни действовать? И, э, но ну, это не просто мой ответ, это это ответ из Писания. И, ну, не буду сейчас смотреть все эти mm -hmm. места но э, Вообще все послание Галатам, например, говорит именно об этом. Центральная мысль послания Галатам, апостол Павел э, обращается к ним и, м, э, ну, с такими словами. «О несмысленные галаты, кто прелестил вас не покоряться истине, вас, у которых перед глазами был предначертан Иисус Христос, как бы у вас распятый». Дальше говорит, «Столь, несмыслен, э, столь несмысленны ли вы, что вы, начав духом, закончили плотью. И он говорит, начав верой, закончили делами закона. Что является препятствием этой э, хождения в Божьей благодати? Апостол Павел говорит, если вы думаете оправдаться законом, то вы остались без Христа и отпали от благодати. Тем законом, чтобы был евреев. А законом, но ну, ну, давайте я я, я скажу по-другому. И, и законом, который был у евреев, но очень важно понять вот эту философию, потому что когда я полагаюсь на свои собственные дела в вопросе того, что, ну в вопросе моего спасения, в вопросе получения святой жизни и так далее, когда я полагаюсь на себя, как я уже сказал, что это производит? Это производит гордость в жизни человека. Если мы вспомним историю Иисуса, ну Иисус рассказывал историю, как два человека вошли в храм помолиться. Угу. Один фарисей, другой мытарь, да? И как молятся фарисеи? Фарисей говорит, Господи, спасибо Тебе, что я не таков, как все эти люди. И вот, например, как этот, как этот мытарь. И что он перечисляет? Пощусь два раза в неделю. Десятину даю со всего. Хороший Молюсь. Хороший, угу. это же правильно, мы же понимаем, это хорошо, это здорово. А этот стоит и говорит, прости меня грешного, да, бьет себя в грудь и говорит, прости меня. И написано, Иисус говорит, что этот грешник пошел больше оправданный, чем этот. Что делает этот фарисей? Фарисей полагается на свои собственные, внимание, духовные... Дела. хорошие справы, хорошие, религиозные, mm -hmm. духовные. Это это очень важно, потому что на самом деле это и есть проявление самоправедности, mm -hmm. то, что происходило. Поэтому что препятствует благодати э, действовать в нашей жизни? Ответ очевиден для меня. Это упование на свои собственные дела, даже если это духовные дела, даже если это религиозные дела, даже если это хорошие дела. Ну, это не значит, что их не майе быть. Нет, Только под кто кажут соусом. Да, совершенно верно. Мы уже сказали об этом что благодать, научающая нас жить благочестиво. Uh -huh. То есть благодать ведет нас к святости, но эта святость не является поводом для нашей гордости. Вот что очень uh -huh. важно. Святость является плодом, результатом вот этой жизни благодати. Такое питание возможно, выходит из предыдущей вашей uh -huh. відповіді, что где много греха, там как бы uh -huh. благодать, uh -huh. то есть да. то стає багато. много. Чи... Не можно тут зловживать этим угу. Божьим дарунком? Uh, ну, во-первых, это не я сказал, да, апостол Павел? Ну, вы процитировали Это первое. И потом, кстати, он и задает этот вопрос. И я бы хотел в данном случае открыть это место. Это Римлянам 5 глава. Открыть это место и показать, потому что, в принципе, апостол Павел э, как бы предвкушает этот вопрос, ваш вопрос, и он отвечает на него в шестой главе с первого стиха. Что же скажем? Оставаться ли нам в грехе, чтобы умножилась благодать? И он отвечает, никак. Никак. Я только То усведомления пришло, ведназырубыся да, зупинку. Да, никак, нельзя. И дальше он говорит: мы умерли для греха, как же нам жить в нем? То есть на самом деле, когда человек живет в благодати Божией по благодати Божией, на самом деле это ведет к святости. Я бы сказал так, что это некий такой, ну можно сказать как нонсенс, да, или или какая-то такая, знаете. Э то, что сложно человеку вместить, вообще многое, что в Писании, простому, скажем, простой логике сложно понять. Mm -hmm. Ну, например, когда Библия говорит о, о сене и жатве, да, то есть а, она говорит о сене и жатве, то есть что говорит Библия? Она говорит «давайте и дастся вам, мерую добрый, утрясенный, нагнетенный, переполненный цыплет в лоно да, давайте и вам». Логическое мышление любого человека на, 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 на этой земле какое? Когда, э, э, ну, если, если мне нужно, скажем, обеспечение моей жизни, то мне нужно копить, копить, копить. То есть мне нужно mm -hmm. сохранять, не давать, а сохранять. Mm -hmm. А Библия, вот как она, вот, говорит нечто другое, да, такое нелогичное, как казалось бы, да, mm -hmm. говорит, давай и дастся тебе. Давай и дастся тебе. То есть то, что обычному человеку, ну, ему кажется, может показаться безумием, то есть для того, чтобы вот сейчас у нас в стране ну, такое тяжелое время, экономическое тяжелое uh -huh. время, что нужно делать людям? Обычно люди что делают? Скупают все в магазинах uh -huh. на черный день, да как говорится. Мы все скупим, мы все за, мы, значит, обеспечим себя на будущее. А Библия говорит, давайте и вам дастся. И вот это, вот то, что кажется нелогичным, но на самом деле является Божьим путем для нашего благословения. То же самое здесь. Когда мы говорим о благодати Божьей, оно может казаться нелогично, потому что для некоторых людей благодать – это какая? вседозволенность. Да? То есть, делай, что хочешь. Но благодать – это не вседозволенность. Благодать – это не делай, что хочешь. Благодать – это завершенная работа Иисуса. И когда мы принимаем ее, она ведет нас к святости. Mm -hmm. И она приводит нам, нас к правильным поступкам, правильным делам. Як правильно вчинити, щоб не позбавити себе цієї Божої благодаті? Або навпаки, що зробити, щоб отримати її? От виникло в людини бажання. Хочу мати Божу благодать. Перші мої кроки. Ну да. Во-первых, я думаю, що треба сказати, ну, здесь важно. Навіть слова самого Ісуса Христа, Він обращается, часто ми звикли цитувати це місце писання, обращаючи Бог невіруючим людям. Но я думаю, что это для всех. Он говорит: Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Кому обращается Иисус в данном случае? Он обращается, ну, мы можем сказать, ну, ко всем, но Он не ко всем. Он говорит: придите ко мне все труждающиеся и обремененные. То есть Он обращается ко всем труждающимся и ко всем обремененным. В другом месте он говорит: «Кто жаждет, приди ко мне и пей». Вот такое сказано в Писании, что его потекут реки воды, живой. Тоже обращение не ко всем. Но ко всем жаждующим, кто жаждет, приди ко мне и пей. Поэтому я за, за мое время моего служения я заметил, что э, не все люди могут ну, жить в этой Божьей благодати, а только те, которые действительно устали, утрудились, которые утру, утруждены и, и которые жаждут. Вот если ты жаждешь, потому когда задается вопрос, что предложить людям, которые хотят, но прежде всего нужно понять, что если человек действительно, он устал, ему тяжело, не только неверующие, но и если верующие люди, которые устали, которым тяжело, возможно, тяжело служить Богу, возможно, тяжело в каких-то взаимоотношениях, может быть, семейных взаимоотношениях, тяжело исполнять Божьи заповеди, как, как им кажется, да, хотя Библия говорит, что заповеди его легкие, да, и так далее. То есть вот для этих людей есть Божья благодать. Она есть для всех, но при, принимают эту бл благодать. И я, я верю, что именно вот те люди, которые, во-первых, для себя э ну, осознали, я сам не могу. Хм. Когда ты понимаешь, я сам не в состоянии, я сам не могу, Божья благодать для вас прямо сейчас. Прямо сейчас. Поэтому что нужно для, для этих людей? Им нужно убрать свой взгляд. Это очень важно. Убрать свой взгляд с себя. И перевести свой взгляд на Иисуса. Поскольку мы говорим, что благодать ⁇ это не наши дела, uh -huh. а благодать ⁇ это Его дела или то, что Он сделал, то нужно убрать свой взгляд с себя и перевести свой взгляд на Иисуса. Что это значит перевести свой взгляд? Ну, мы же не видим Иисуса физически, да, то есть как смотреть, имеется в виду сосредоточить внимание, думать, размышлять, перевести свое упование с себя самих на Иисуса Христа. Прежде всего, когда мы видим, что Иисус уже все совершил для нас, то есть Он уже даровал нам спасение. То есть мы сейчас не достигаем спасения, Он уже нам даровал спасение, мы живем в спасении. Наша жизнь – это результат спасения, которое Он нам даровал. Теперь важный момент. Библия говорит, что Он даровал нам свою праведность. Потому что праведность это подарок, это дар, mm -hmm. это подарок, который пришел от Бога. Он забрал наш грех, дал нам свою праведность. Когда мы смотрим, что праведность уже принадлежит мне. И я понимаю, что многие люди, возможно, как мы сейчас говорим, кто-то находится, может быть, в грехе действительно, борется с грехом. Но, во-первых, то, во что я верю, что э, если вы рождены свыше, если человек рожден свыше, то он не ищет возможности грешить. Я верю, что он ищет возможности, как не грешить uh -huh. Он хочет освободиться То есть я, я не верю, что, что верующий, рожденный свыше человек Постоянно думает, как мне грешить, как мне загрешить Как мне улизнуть от чего-то и согрешить Нет, я верю, что датчик может находиться в рабстве греха Но он не хочет этого он страдает от этого, он мучается от этого, и он хочет получить свободу. Так вот, для таких людей есть Божья благодать. И вот если человек находится в таком состоянии, я хочу, чтобы прежде всего человек понял, что он праведен в Боге через то, что сделал для него Иисус Христос. И если человек понимает это и принимает это, это меняет его жизнь. Можно одно местописание? Да. Одно местописание, которое поможет. Это опять же именно 5 глава. Она удивительная, эта глава. Это 17 стих. «Ибо если преступлением одного, то есть Адама, смерть царствовала посредством одного, то тем более приемлющие обилие благодати и дар праведности будут царствовать в жизни» посредством единого Иисуса Христа. Другой перевод более понятный. Он говорит так, то тем более те, кто принимают обилие благодати и дар праведности, будут царствовать в жизни посредством единого Иисуса Христа. Смотрите, здесь написано, будут царствовать в жизни не я хочу почему-то не в той жизни ну не хотя в той тоже но в, в жизни в этой жизни будут царствовать а что значит царствовать в этой жизни это значит быть над грехом, а не под грехом. Uh -huh. Это значит быть над обстоятельствами, а не под обстоятельствами. Это быть над страхом, а не под страхом. Будут царствовать в этой жизни. И каким образом они будут царствовать в жизни? Когда они принимают обилие благодати и дар праведности, будут царствовать в жизни. Uh -huh. Теперь для некоторых христиан, для какой-то части христиан, царствование в жизни стоит на первом месте. А праведность и благодать на втором. То есть они считают, что праведность это как бы награда, или благодать и праведность это награда за их царствование в жизни. То есть, другими словами, если я победил грех, если я могу все правильно делать, значит, Бог мне дает благодать, и значит, Бог мне дает праведность. Но здесь наоборот. Здесь написано, что те, кто принимают обилие благодати и дар праведности, будут царствовать. Царствовать в жизни — это результат нашего принятия благодати. благодати и праведности. Угу. Поэтому на самом деле, насколько важно. Возможно, опять же, я подчеркиваю, человек находится, верующий находится в грехе, в рабстве греха, и он не хочет грешить. Что ему нужно делать? Как ему? Ему нужно прямо сейчас сказать, я принимаю Господь, дар праведности, потому что это не от меня, uh -huh. это не от моих дел, это то, что Ты сделал для меня. И я благодарю Тебя, что я праведен во Христе Иисусе. Если человек принимает это прямо посреди вот этого греха, вот этой проблемы, этого рабства, это выводит его на новый уровень в позицию царствования над этими проблемами. Uh -huh. Я вірю, що я понятно бісня. Дякуємо за Слава. ваші пояснення за цікаву бесіду, змістовну. І вже таке у нас традиційне запитання на кінець передачі. Що ви хотіли побажати українцям, які живуть в цьому мінливому і стресовому світі, про який я згадувала на початку передачі? Ну, звісно ж, з того всього, що ми говорили, я би хотів пожелати для всіх, хто нас смотрить. жить в благодати Божьей. Я понимаю, насколько тяжелая сегодня жизнь в нашей стране. Я понимаю, насколько тяжелые обстоятельства э, в нашей стране. Но на самом деле я верю, что те, кто живут с Иисусом Христом, те, кто верят в Иисуса Христа, те, кто принимают обилие благодати и дар праведности, будут царствовать в этой жизни посредством Единого Иисуса Христа. Поэтому я желаю вам благословения, я желаю вам мира в сердце, радости и всей Божьей полноты.